Добрий ранок! Сьогодні говоримо про догляд за волоссям і тілом для чоловіків. То як не ми потурбуємося про них? Частіше за все, чоловіки користуються нашими жіночими засобами. Але як на мене, жіноча косметика для чоловіків не придатна. Цікаво, чи вважає так само моя знайома дерматолог Владлена авєріна. Конечно, есть средства общие для всей семьи, но лучше, если у мужчины есть свой гель для душа и шампунь для волос. Кожа мужчин более склонна к жирности, чем у женщин, из-за интенсивной работы потовых и сальных желез. Поэтому мужские средства для душа должны включать в себя эффективные очищающие и антибактериальные компоненты. Также важно, чтобы гели для душа не пересушивали кожу, а наоборот улучшали водно-минеральный обмен в тканях. Сейчас есть средства для душа, которые способствуют появлению в клетках водных каналов, так называемых аквапаринов. Владлена, то есть мызинки после душа смачиваем шкиру лосьоном для тела. Че, потребна такая чудесная процедура для человеков? Да, конечно. В современном мире все больше мужчин уделяют должное внимание своей коже и своему внешнему виду. И это здорово. Лена, мой человек и батько моют голову щодня. Это правильно? На самом деле, большинство мужчин моют голову каждый день из-за повышенной жирности. Поэтому необходимо выбирать шампуни с себорегулирующим эффектом. Также нужно учитывать склонность к выпадению волос и своевременно использовать специальные шампуни и сыворотки. Кератин – это специальный белок. Он обеспечивает сохранение энергии в волосяной луковице и стержне волоса. И помните, здоровая шкира и волосы – это не только косметический догляд, а и правильно сбалансированное харчування. Рослина олія, морква, ржаний хлеб, рыба и морепродукты – ось что має быть у рационе чоловіків. А наш партнер рубрики «Юцерин» – увидимся!